Хотим поприветствовать вас в вашем замечательном детском саду, в вашем необыкновенно красивом детском саду. Да. Я знаю, что здесь много веселых и интересных деток. Я знаю, что вы очень многие скоро из вас да. в школу. Мы сегодня обязательно с вами будем говорить о а очень-очень важном. Я не боюсь. Нет. Ну, еще об этом а много вашего. Ну, значит, смотрите, кто приехал сегодня к вам в гости? Мы приехали из замечательного города Киева. Везде вам замечательную, замечательную, много интересной информации, Ты вам подарки. И сегодня мы будем обговорить вам о очень важном деле, о том, как правильно вести себя на дороге, о том, как правильно переходить дорогу, о том, как правильно, о том, как правильно вести себя на улице. И это очень важно, потому что Мамочки и папочки каждый день, отпуская вас на улицу, должны быть уверены, что домой вы придете здоровы, веселенькими и фонд э, влияния в успехе дорожную руку и э, компания Shell, которая любезно предоставила нам такую возможность приехать поработать э, в городах Харьковской области, mm -hmm. э, э, даст нам возможность сегодня рассказать вам об этих интересных вещах. Скажите, вы любите подарки. Yeah! Скажите, пожалуйста, а кто хочет пойти в школу? Когда вы пойдете в школу, вам хочется иметь красивый рюкзак. Молодцы, да! а скажите, пожалуйста, а если вы пойдете в школу и получите вот такой замечательный рюкзачок в подарок, как вам понравится, поднимите ручку. Молодцы. Да! А а Но ну, этот рюкзачок непростой. Я сейчас вам расскажу, что в нем находится, и расскажу, зачем он вам нужен будет. Первое, посмотрите, какой он красивый, И вот такая замечательная серенькая полосочка, когда надеваем. А давайте мальчик, кто у меня мальчик? Иди ко мне сюда, мальчишка. Как зовут мальчика? Егор. Его. Нет, Егор. Нет, ну уходи, Но... пожалуйста, иди ко мне сюда. Давай, ручка отберет, сейчас все покажем. смотрите, вот такой замечательный кулачок надел Егор, да? Я знаю, что у вас небольшой город, не всегда дарят. Скажите, пожалуйста, у кого не горят на улице фонари, когда вы идете домой? <свят> вот у меня тоже. Так вот хочу вам сказать, когда Егор надел вот такой замечательный рюкзачок, и будет идти, и не будет света, хорошего света, и машина будет ехать сзади, водитель увидит вот эту замечательную серую полосочку, которая будет светиться.